когда мне встречается в людях дурное, то долгое время я верить стараюсь, что это, скорее всего, напускное, что это случайность, и я ошибаюсь. И мыслям, подобным ища подтверждение, стремлюсь я поверить, забыв про укор, что лжец, может, просто большой фантазер, а хам, он, наверное, такой от смущения. Что сплетник, шагнувший ко мне на порог, возможно, по глупости разболтался, а друг, что однажды в беде не помог, не предал. Он просто тогда растерялся. Я вовсе не прячусь от бед под крыло. Иными тут мерками следует мерить. Ужасно не хочется верить во зло и в подлость. Ужасно не хочется верить. Поэтому, встретив нечестных и злых, нередко стараешься волей-неволей в душе своей словно бы выправить их и попросту отредактировать, что ли. Но факты и время отнюдь не пустяк. И сколько порой не насилуешь душу, а гниль все равно невозможно никак ни спрятать, ни скрыть, как ослиные уши. Ведь злого, признаться мне в жизни моей, не так уж и мало встречать доводилось. И сколько хороших надежд поразбилось. И сколько вот так потерял я друзей. И все же я верить не брошу, что надо в начале любого пути с хорошей и только с хорошей, с доверчивой меркой к людям идти. Пусть будут ошибки, такое непросто, но как же ты будешь безудержно рад, когда эта мерка придется по росту тому, с кем ты будешь богаче 100 крат. Пусть циники жалко бормочут, как дети, что, дескать, непрочная штука сердца. Не верю. Живут, существуют на свете и дружба навек, и любовь до конца. И сердце твердит мне, ищи же и действуй, но только одно не забудь наперед. Ты сам своей мерке большой соответствуй, и все остальное увидишь, придет.